No. Пане Романо за попередню інформацію на кадрах це падіння ту 22 м3, один з трьох, які були підняті в небо сьогодні вночі, аби атакувати, в тому числі одещину. Заявляють, що його збили, начебто, екіпаж капульту капутультувався. Як ви вважаєте, чи можемо ми збити або загалом, чи можна збити ту 22 М3 і що це за машина? Це, це важкий бомбардировщик Дальній їх у нас було 60 штук після розвалу СРСР. Союзу. Декоти. Наши верховные руководители, верховные главнокомандующие их утилизировали, ну, в основном, там, часть передали россиянам, штук, да, по пару десятков, а остальные утилиз утилизовали, там, еще, еще пару самолетов где-то болтается по э, нашим музеям, то есть, вот такая хорошая машина, и не только ее, Кучма в основном этим занимался, порезал все, что только можно было. И россиянам. Так вот, э, тяжелый бомбер под сотню тонн весом. Э, в него только 50 тонн топлива заходит. Э, железнодорожная цистерна э, керосина. Э, несет, ну, основное основное это авиабомбы и райтер ракетоносец Две ракеты Х-22. При перегонке он может три ракеты брать Х-22. Но так, для, для работы две Х-22. В Моздоке они, это северный Кавказ, севернее Владикавказа базируются в Моздоке, и этот борт упал в Красногвардейском районе Ставропольского края. Это как раз, вот как раз по направлению в сторону Моздока. Потому, скорее всего, дальность до точек пуска наших ракет, ну, слишком большая, чтобы мы его сбили. Там около 400 километров, то есть э, далеко, а поэтому вряд ли это э, именно наша система ПВО, э, а скорее всего, скорее всего это либо дружественный огонь, мог а, вариант такой быть, либо некоторые э, механизмы уже в районе Северного Кавказа, их там тоже достаточно, то есть по большому счету э, при заходе на посадку или там, допустим, э, при снижении он опускается до высот э, ниже 5 километров, а это значит для ПЗРК по большому счету очень хорошая цель, э, масштабная, так сказать, то есть это большой самолет. Э, и в принципе, если там были наши группы, могли сбить в том числе и они. Э, одного стингера хватит для того, чтобы завалить этот борт. По похоже, что э, действительно мог быть э, сбит. Почему? Потому что горел один двигатель. Но опять же, это очень старые самолеты, им уже по большому счету больше 30-40 лет. То есть это, это топливная система, двигатели могут загореться и сами. Два летчика, летчик, то есть командир корабля, помощник командира корабля и два штурмана. Один оператор, а второй навигатор. Вот четыре. Чотири льотчики, екіпаж. окрім цього, пане Романе стало відомо, що я так розумію, можливо, відновлюються атаки по тимчасово окупованому Криму, тому що знову лунали вибухи. Кажуть, місцеві лунало до 10 підривів в районі Севастополя біля Балаклава. Ну і звичайно, це є військовий аеродром біля Красногвардійського. Чи можемо ми все ж таки розглядати варіант, що нам надали етикамс. «E в останній цій от допомозі, тому що знову ж таки окупанти кажуть, що саме етикам слетіли. Возможно, але це вже дальність, то есть под Джанкою що можна було предположити, що працювали є етиком то есть ракета М-39. А вот уже этот, этот район, здесь вот уже да, большая дальность. То есть это уже можно говорить о том, что там могли работать это и 300-километровые М-39А1, допустим, или другие, если это осталось на фугасные. Но это уже большая дальность, то есть дальность уже под 200 километров, а это, а это значит могла быть такая партия с новыми этаком под выполнение боевых задач. Почему вот россияне сейчас бесятся? Сегодня была атака масштабная по, по Украине, пытались добраться и до аэродромов, пытались добраться, отомстить мирным жителям вот в пятиэтажку в Днепре попали люди погибли и в центре города практически мэр города Борис Филатов написал. То есть по большому счету эти удары, которые сейчас наносятся россиянами, они могут быть как раз вот пытаться как-то нащупать, пытаются нащупать те механизмы или логистические цепочки, которыми мы доставляем, потом работаем нашими ракетами. По уже нашими ракетами по Криму, по крайній мірі по Криму. Ну от власне про захист нашого неба Олаф Шольц після того, як він відвідав Пекін після цих от жахливих атак по Україні, в тому числі іскандерами по Чернігову. А домовилися, начебто, пане Романе союзники Німеччина каже в обличчя Лова Шольця, що нададуть ще шість систем комплексів Петріо до існуючих в Україні. Якщо я правильно розумію, то це вже в районі десяти буде це саме те, що ми просили, аби закрити, хоча б на важливі напрямки в нашій країні. Ну для, того, ну, для того, чтобы полностью Украину закрыть, надо около полусотни комплексов. Для того, чтобы закрыть критические направления, ну, большинство, по крайней мере, около 20-25, хотя бы половину. Ну, а прикрыть города, миллионники, допустим, или особо критические э, механизмы, это действительно около 6-7, это дополнительно где-то 6-7 надо для того, чтобы полностью было как минимум 10 комплексов. У нас есть уже по информации, которая есть в общем доступе, около трех комплексов, ну хотя бы еще семь, чтобы было десяток. Десяток комплексов перекроет особо важные, так сказать, и особо критические механизмы. Но опять же, это для понимания того, что надо, надо 50, это всего лишь там 20% от надобности. Шольц хорошо в этом смысле поработал, Германия нам, нас очень выручает, Нидерланды подключились, мы Рюта, слышали, готовы за свои деньги покупать, то есть для нас эти комплексы. Я так думаю, что это, этот, этот, процесс уже пошел. но вот лучше бы, чтобы он был, можно было, было это все раньше сделать. В прошлом году и осенью, понимая, что россияне однозначно будут бить по энергоструктуре, особенно в зиму, не хватило у них ракет, не хватило э, некоторых механизмов э, по закладке в НЗ, неприкосновенные запасы они решили все-таки это сделать. Накопили ракеты и ударили уже э, весной. То есть, э, по большому счету, э, было понятно, что будут однозначно бить. И если есть механизмы, знай, они, они откуда не взялись. Они были и осенью. То есть, можно было это сделать раньше, мы бы не потеряли энергогенерацию мы бы не потеряли э, сотни жизней наших людей из-за этих ракет. То есть, по большому счету, как всегда, опаздывает даже Европа, Ну хотя бы сейчас, лучше позже, чем никогда, э, хотя бы сейчас. Главное, чтобы побыстрее, потому что что такое, допустим, даже 6 комплексов? Это же 6, 6 групп э, подготовки, каждый комплекс 90 человек. Это рота практически, так ее подготовить надо, эту роту. А шесть комплексов ⁇ это больше батальона, спецбат так называемый, То есть их еще надо будет запустить на подготовку. Это очень много людей, потому что этот комплекс, именно этот комплекс, он требует себе большого, большого, ну, большого количества обслуживающих персоналов. Пане Роман, ну от, до речі, от відвідав віцеканслер Роберт Габа Габа Київ, і з ним також був очільник одного з німецьких корпорацій Дель Дефенс. Він розповів, що найближчим часом також Tech передадуть, і що вже Tech в нас є три подібних установки. Він розсекретив, бо не було відомо до цього. В Україні вже є. і Ми їх використовуємо. Наскільки це хороша система? Ну, э, ракета АИРСТ э, это ракета воздух-воздух, то есть это, это ракета, которой пользуются европейские самолеты для выполнения задач средней дальности 40 километров ее ее радиус поражения. Потому на базе этой ракеты вот это правильно пошли в это уже в этом тысячелетии на по, по правильному пути пошли разработчики зенито ракетных комплексов, чтобы долго не мудрить, берут э, хорошие ракеты, которые есть и, и пользуются самолеты. Э, Во-первых, они поставлены на поток уже, то есть есть, э, значит, есть производство в больших количествах. Они берут эти ракеты, ставят э, на землю, можно так сказать, приземляют, то есть пусковая установка наземная, э, а дальше система управления, то есть локатор и машина э, управления. И, в принципе, получается отличная пусковая установка, отличный зенитно-ракетный комплекс. И вот айрис ракета Арис т, ракета а -Арис -Т -СЛМ, это тот ракет, ракетный комплекс, который нам поставляются средней дальности, дальность 40 километров. Так же само пошли по такой же самой пути разработчики на Самса. Ракета АМ-120 тоже с дальностью 40 километров, такой же ракетный комплекс, потому что вот у нас два средних комплекса есть, средней дальности комплекса, это на Самсы и Аристе. Аристе показывает ну, практически стопроцентный результат. Очень хороший ЗРК. Просто их пока еще мало. Их еще даже в Германии нет. Пане Романе, і по допомозі з боку Сполучених Штатів Америки в суботу мають голосувати законопроєкти. Є деталі, і мені здається, вони важливі, тому що вперше в документі з'явилася лексика, яку Україна просуває в Сполучених Штатах Америки протягом останніх двох років. Що там прописано? Прописано наступно, що мета американської військової підтримки надати Україні можливість цитую захищатися та досягти перемоги над Російською Федерацією. Нарешті вони кажуть про перемогу над Росією. Ну і також для, для цього зокрема конгрес зобов'язує президента якнайшвидше передати Україні ракети «Етикамс» великого радіо Ну а, по поводу этой там есть вопрос на усмотрение все-таки Белого дома на усмотрение президента в связи, вернее, в зависимости от безопасности Америки. То есть по большому счету эта фраза как раз ничего не значит, больше политическая. То есть если бы обязали, то не давали бы никакой возможности включить заднюю. А так она есть и по большому счету. Это только для этого. А то, что э, республиканцы в основном есть там ястребы конкретные а в республиканской партии, причем большая часть республиканской партии, она как раз э, за Украину и, и именно под эту задачу, под э, победу Украины, под развал э, России, под уничтожение российской армии. То есть, э, и в принципе, почему иногда республиканцы давят на демократов, в конце концов, особенно на Белый дом, именно с обозначения, обозначьтесь, определитесь с задачей. То есть они почему эти вопросы иногда ужесточают требования к Белому дому? Именно под ужесточение самих задач, то есть под определение. Определитесь с задачами и потом запрашивайте, что вы хотите. А так получается, взять десятки миллиардов долларов непонятно под что потратить и потом спросить Женевского. поэтому они усугубляют эти темы надо просто понимать это, все эти политические моменты вот этот момент он как раз э, в такой проукраинский особенно когда вот эта э, часть ястребов э, республиканцев э, подключается они они э, конкретно показывают во первых свое видение этих процессов естественно участие в этих процессах э, против России, в ну, поддержку, поддержку Украины. Надо поддерживать, конечно, только опять. Посмотрим, как это все будет голосоваться. И, скорее всего, опять растянется на э, длительное время. А нам, нам оружие и э, боеприпасы над, надо уже вчера. Панерма, і також е, дав свій голос директор ЦРУ Вільям Бернс, про якого ми регулярно згадуємо. Він в четвер сказав наступне: що якщо в, в, до Конгресу звернувся, так, якщо ви не одобрите допомогу Україні зараз, то Київ може програти до кінця року. Це теж політичне заявлення. Чому політичні? Потому що якщо б вони хотіли е, допомогти Україні і Києву, так у них ще залишилось почти 4 мільярда под программы, через которые могли финансировать все это время. То есть все, все это время, все эти месяцы, когда мы тяжко тянем свою лямку по обороне, особенно Восточного фронта, потеряли Авдеевку, потеряли сотни тысяч жизней наших солдат из-за того, что нет боеприпасов, могли бы дать. А это такие политические заявления, не более того. Називається про Рекал, а там хоч не розцвітає. А тим більше Борнс. Там ще второго нету такого ж Салівана, там сладкої парочка, яка крутять Байденом як Тиган Солнцем. Ну, пане Романе, якщо договорити про наше виробництво, з'явилася інформація, що Україна. Створила аналог популярного китайського квадрокоптера Мавік. Він називається Шмавік, плюс-мінус одинакові характеристики, один кілограм вага. Там він може 75-80 хвилин без боєприпасу. Літати. Загалом характеристики хороші виробництво власних дронів такого зразка. Наскільки воно є доцільним? Наскільки воно нам потрібне? У нас уже уже можно сказать, что наша промышленность вышла на определенные рубежи и насытила линию фронта беспилотниками. Мы уже говорили, проблема уже даже обратная сейчас: не хватает операторов беспилотников, а беспилотников достаточное количество и выход именно на промышленные основы, на именно за запуск промышленных линий, а не сборка, помните, сборка в, на колени в каждой кухне, а именно вот это, это направление дало, дало сразу свой результат. То есть количество беспилотников есть, и сейчас появляются действительно полностью наши разработки. А почему? Потому что ну, на, Китае, на Китай надо смотреть с большой опаской. Это хозяин этой бешеной собаки России, китайской. И э, этот хозяин же может в любой момент... Сейчас они, сейчас они пытаются выскочить из лодки, э, в которую их затянул, э, тонущую лодку, которую затянул их Путин, пытаются выскочить, но вряд ли у них это получится, и потом они начнут грести вместе с Путиным. И мы просто мы не увидим э, этих беспилотников, которые иногда пользуются там, через третьи, четвертые страны, как э, берем у Китая в том числе. Потому однозначно надо переходить полностью на свое производство. И вот это тоже первый шаг к полному стопроцентному производству на, со своих деталей. То есть, в принципе, если так дальше пойдет, то мы можем перейти на полностью производство всех беспилотников у себя на своей базе, независимости от особенно, особенно китайских производителей. І по снарядах пане Романе, от ми згадували міноборони Нідерландів, її очільницю Кайсю Олленгрен, яка в Румунію прибула на винищувачах для навчання для українців в 16-х, І також вона відвідала Прагу, де підписала в Чехії. Перескорення е, от, е, ініціативи Петра Павла про закупівлю боєприпасів. І Нідерланди сказали, що вони виділяють негайно 250 мільйонів євро, аби якнайшвидше 155-й міліметр прибув в Україну. Помагають. Нідерланди нам дуже сильно допомагають, особливо от скандинавські країни і е, сівероєвропейські, тобто і, і Нідерланди. І, то, і во перше це вроді як маленькі країни. але там доволі таки серйозна економіка. Есть достаточные запасы вооружений, сами его производят и являясь так, такими воротами в, в Балтику, то есть все-таки это Скандинавия для них очень важна победа. Это понятно, вот, кстати, для них очень важна победа Украины, поражение России, именно поражение конкретное, потому что они прекрасно понимают. Если будет уничтожена Российская армия, развалена Российская империя, то вот, вот это весь российское направление, которое сейчас готовится, а это понятно, что готовится, Московский, Ленинградский округ, это же площадки для дальнейшего наступления, в том числе не только на страны Балтии, а естественно на скандинавские страны в том числе, потому понимая, что они могут где-то когда-то быть уже, в очереди они, они сразу помогают. Просто они имеют еще и возможность в том числе. Очень э, сильно помогают. И мы вот после, э, после передачи самолетов мы это почувствуем, как по нашем небе появится и в 16 э, с, под, с поддержкой наших э, партнеров. Это будет э, так явно видно. Ну, власне, про f 16 згадав і прем'єр Бельгії Декрю. Декро, перепрошую, він під сказав, що можливо, f 16 з'являться і до початку літа. Наскільки можна реально розраховувати, пане Романе, що до початку літа саме з'явиться ця авіація, і є, от зараз гостра необхідність саме з дня на день різниця прибуття цієї авіації в Україну? Ну, чем раньше, тем лучше. Как только заходят самолеты, они сразу будут выполнять задачу ПВО, то есть секторальную, это как минимум разгрузят некоторые зенитно-ракетные комплексы. Разгрузят имеется в виду по, по расположению, можно будет переформатировать систему противовоздушной обороны, так как а все-таки самолет, если его смотреть на него как на пусковую платформу для ракет, как это делают ПВОшники, Самолет боевой радиус 500 километров, то есть по большому счету это увеличение дальности работы системы ПВО. А это значит целые сектора могут освободиться от ЗРК, которые можно будет перебросить, допустим, на линию фронта, либо на прикрытие других объектов. Появиться у нас они могут, это если с точки зрения ПВО. Хотя основная задача F-16 – это наступление, это атака, это режим работы в режиме истребителя, бомбардировщика или штурмовика для поддержки наземных частей. Потому спектр большой, применение вопрос, сколько их придет. То есть это очень важно. То, что они у нас могут появиться уже завтра, это уже понятно после того, как была информация о том, что наши летчики начали летать соло это значит соло, то есть это уже сами летаются сначала э, на э, легкомоторных самолетах, допустим, для э, того, чтобы привыкнуть к э, расположению и вообще оцифрованной кабине так называемой, потом летают на F-16, так вот у нас уже есть информация о том, что наши летчики на f 16 летают, отлетали э, в спарках, то есть это с, с инструктором в двух кабинах, и дальше летают вот соло уже вот на таких на, на одной кабине истребителях выполняют боевые задачи, обучаются ли выполнению, выполнению боевых задач, в принципе могут появиться в любой момент, хоть завтра. Вопрос в готовности, в полной готовности летного состава, то есть или до какой готовности их доводят, это тоже очень важно, потому что летчики могут готовиться под не все сразу задачи этого самолета, а под определенные. То есть кто-то может готовиться под режим перехвата и режим истребителя, кто-то готовится для работы по земле, если это группы разные. И, естественно, проблема, основная проблема – это готовность нашего инженерно-технического состава и аэродрома. То есть вот, как только будут хотя бы пару аэродромов готовы, или лучше, конечно, три, но хотя бы пару, чтобы основной аэродром, аэродром запасной были готовы для принятия этих самолетов, я думаю, они сразу у нас появятся. А Более-менее понятное время, это где-то середина лета, хотя технически этому может быть даже завтра. Пане Романе, і по нашому вороництву нашого зброї у нас Сау Богдана, самохідна артилерійська установка. В грудні президент казав, що ми вийшли на показник 6 в місяць. Згодом з'явилася інформація, що вже 8 виробляємо. І от останнє що навесні ми вже досягли показника в 10 машин в місяць. Звичайно, не ті масштаби, які потребуються на війні, але крокування збільшення є. Так и есть. Этот год вот уже показатель, по крайней мере, по производству. Оборонпром начинает шевелиться. Это пока начало шевеления. Это понятно, это не, это не массовое производство. Начало шевеления, но тем не менее. То есть это, эти, эти показатели, они воодушевлять должны, по крайней мере, наши, наши вооруженные силы. Так как все-таки любая САУ, любая пушка – это расходный материал. Почему? Потому что погибает очень много этих машин погибает в контрбатарейной борьбе даже если соотношение 1 к десяти то мы уже говорили мы в сутки иногда минусуем десятки российских стволов а это значит теряем и своих в том числе потому надо понимать что все-таки расходный материал с одной стороны его надо пополнять а иногда не всегда недостаток, недостаток снарядов является причиной каких-то Проблема иногда как раз недостаток стволов, причем даже просто стволов в чистом виде, потому что сам по себе ствол это тоже э, расходный материал, который, э, который меняется в зависимости от количества отстрелянных э, снарядов и меняется именно сменный материал. Пане Романе, і Ізраїль таки завдав удару у відповідь по Ірану. Кажуть, що влучання в районі провінції Ісфахан, там є, начебто, військові об'єкти. Що цікаво, що США не схвалює ці удари. В Ісфахані ядерка іранська тобто, скоріше, якщо були нанесені удари, ну, по крайней мере, з заявленого не могли нанести удар по ядерним об'єктам. Ну або по механизмом, связанным с ядеркой. Хотя там достаточное количество и промышленных предприятий, связанных с, иранскими, с производством иранской боевой техники. В течение суток, я думаю, будет, будет информация, подтверждение, потом разберем этот вопрос. Також стало відомо, що а, так звані миротворці Росії а, почали їх виводити з Нагорного Карабаху. Це не планова річ, наскільки я розумію, тому що їх мали вивести в наступному році, але от поспіхом їх прибирають. Ну, от все-таки все між Азірбайджаном, Турцією і Росією. Тобто у чим швидше, тим лучше. Тем более, что азербайджанская армия, она все-таки усиливается, усиливается реально, то есть они не остановили накачку, а усиливается и им мешает там, даже пара тысяч россиян, которые находятся на территории Азербайджана в Карабахе, они им мешают. Потому, скорее всего, попросили на выход и ускорить этот процесс. Там до двух, опять же, там расписано как бригада миротворцев. Ну, бригада это 4-5 тысяч э, человек. А здесь вот где-то до, до двух тысяч россиян. Там даже не до бригада. А не до человеки в этом смысле. Потому их попросили на выезд. Там несколько, несколько сотен единиц техники. Основной и вспомогательной. Вместе с техникой они выйдут. Где располагаться будут, но ну, это пока еще вопрос. Они могут остаться в базе на базе в Армении. Там есть еще российская база. Пока еще Армяне ее не убрали. Я думаю, будут тоже выполнять эту задачу, либо, либо двинуться, допустим, на Украину. Но 2000, даже 2000 россиян они погоды не сделают. У нас здесь полмиллиона полумиллионная российская армия, потому там плюс-минус 2000 это работа на три дня э, нашей, нашей системе уничтожения. Якщо говорити по фронту, то, пан Нормальне кажуть, що зараз тривають бої е, про Авдіївський напрямок, тривають бої біля Очеретини. Е, Очеретини, там є електростанція, от до неї підійшли десь росіяни, і от важкі протистояння. Е, Очеретина таке важливе, як я от нагадаю нашим речам е, населений пункт для, наших, для нашої лінії оборони. Так и есть, Очеретина, Во-первых, это высота, причем господствующая она уровня Авдеевки даже чуть выше. В районе Очеретина расположены наши эм, артиллерия, наша, которая в свое время прикрывала Авдеевку, и идет железка, железная дорога от Авдеевки до Очеретино. и как раз по этой железке вдоль нее пытаются продвигаться россияне. Пошли, пошли вдоль железки, им это так удобнее с одной стороны. Ну и, естественно, горизонт идет, то есть более-менее более горизонтальная поверхность. Очеретинский гарнизон держится, тяжело однозначно, уровень наката примерно такой же, как и в районе Часовьяра. А в принципе и положение примерно mm -hmm. такое же, как вот они выходили, вернее, выходят из Бахмута, двигаются на Часовьяр, а, тоже высота господствующая а здесь, и в Очеретино такая же беда. Недостаток боеприпасов. Не, не, не хватает пока э, снарядов для того, чтобы прикрыть и удержать огневой завесой, и имея даже а, достаточное количество стволов в районе Очеретина. Но это, это, эту задачу э, понимают наши командиры. Я думаю, э, по поддержат Очеретинский гарнизон в ближайшее время, если будет чем. А вообще Очеретина это одна из, одна из уже точек второй линии обороны. Очеретина-Карловка-Курахова. То есть вот эта линия обороны. Вот они пытаются... Сверху, понимаешь, что снизу не подойдут к Карловке, они пытаются это делать сверху. То есть через очеретины и дальше будут пытаться вдоль ряды поверху зайти уже Карловке в тыл. То есть, скорее всего, будут пытаться двигаться потом после очеретина, если у них получится его пройти в сторону Карловки. Но я думаю, понимая эти проблемы. Для нас потом сейчас будет принято серьезное решение по усилению именно Черетинского гарнизона. Ну і дуже сподіваюся, що снаряди такі будуть на найшвидшим часом, тому що бачимо, зарухлися такі наші партнери, щоправда, після масованих ударів і наших відходів. Але от системи ППО шукають, передають і снаряди. От Нідерланди прискорюють ініціативу. Пане Романе, дякую за це зведення. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні, 19 квітня, п'ятниця, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашим щоденним воєнним зведенням. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.